Здравствуйте! Мы рады приветствовать вас в нашей студии у редакционного камина газеты «Фармацевтический вестник» нашего проекта «Фармвестник ТВ». А в студии у нас сегодня Дмитрий Скорчелети, руководитель проектного офиса Центра развития перспективных технологий, который, в свою очередь, входит в российские технологии. Добрый день, Дмитрий. Здравствуйте, Ирван. Также у нас в студии Оксана Баранова, ведущий обозреватель газеты «Фармацевтический вестник». Здравствуйте. Дмитрий, главной новостью, как минимум медийной, хотелось бы верить, что и новостью или темой, которая затрагивала не только языки, но и умы, и действия всех действующих лиц на фармацевтическом рынке в 2017 году, это была как раз тема маркировки. Сейчас начался и проект, и в 2018 году маркировка должна уже выйти на полный, так сказать, уровень и стать главной темой внедрения. Но вот в этом году многие, те, кто участвовали в пилотных программах, на фоне их успехов и информации о том, что пилоты развиваются успешно в 2017 году, звучат также и опасения, в большей мере тех, кто не участвует в этих пилотах, в том, что сроки, стоимость и сложность этого проекта они очень высоки. И в первую очередь, конечно, всех беспокоят сроки. Вот это опасение того, что невозможно успеть или очень сложно успеть внедрить все за 2018 год. Насколько оправдано с вашей точки зрения? Безусловно, вопрос крайне своевременный, особенно в конце 2017 года, тогда, когда 2018 год, как вы правильно заметили, это будет год активного внедрения, активного подключения уже всех участников. И хорошо, что в Росздравнадзоре есть некая карта поэтапного подключения, она облегчает жизнь и производителям, и регулятору, и, безусловно, компании, которые будут вовлечены в процесс и поставки оборудования, и его подключения. Безусловно, это сложный вопрос. И регулятор говорил о том, что сроков для подключения крайне мало еще в 2017 году в первом квартале. Есть компании, которые озаботились этим, услышали регулятора, основывались на международном опыте. Есть компании, которые до сих пор считают, что состоятельность данного проекта под вопросом, возможность переноса сроков, какие-то дополнительные облегчения. Именно для того, чтобы, с одной стороны, сделать процесс подключения видимым и управляемым изнутри страны, а также разгрузить, насколько это возможно, процесс установки новых типов оборудования, Ростех принял решение о локализации производственных единиц, производственных моделей здесь, в Российской Федерации. То есть, на мой взгляд, это достаточно революционное решение, потому что, с одной стороны, это госкорпорация, которая в обеспечении федерального закона принимает на себя достаточно, не то что несвойственные, но экстра функции. С другой стороны, это говорит о том, что не только регулятор, не только надзорное ведомство понимает важность данного проекта, но и госкорпорации вообще в едином, так сказать, течении с федеральным законом и с федеральной программой. И вот именно поэтому, в общем-то, можно говорить о том, что подключение 2018 года, оно будет комфортным. Но подключение или процесс установки оборудования — это же диалог. То есть если производитель не захочет подключаться, если производитель за последние полгода не удосужился хотя бы почитать методические рекомендации Росздравнадзора, не создал у себя какую-то рабочую группу, не понял, как и где, на какой пачке он будет наносить какую информацию, то, конечно, ни усилиями госкорпорации Ростех, ни Росздравнадзором эту ситуацию будет не переломить. Это диалог. Если производитель будет в диалоге, если производитель будет хорошо понимать и детали вопроса подключения, и базовые требования согласно программе маркировки лекарственных средств, то я считаю, что 2018 год позволит подключить всех. Скажите, пожалуйста, вы уже затронули вопрос об оборудовании. Тем не менее, на последней из профильных конференций прозвучала такая мысль, что производители выстроились в очень большую длинную очередь за оборудованием. Мало того, называются сроки ожидания этого оборудования, поставок его, и речь идет об 1 годе уже.
Проект, который локализован в России, проект Ростеха, насколько он способен сократить эту очередь и обеспечит ли он всех желающих? Ну, Оксана, давайте я ответ построю из двух частей. Первый, безусловно, сроки поставок растут. Ну, мир капитала не может пропустить возможность, не наращивая дополнительных мощностей, обеспечить весь рынок. Это свойство любой бизнес-структуры. Безусловно, сейчас наши традиционные поставщики решения, они, начиная с апреля месяца в Европе, например, да, они под таким грузом заказов, и, естественно, очередь растет. Достигает ли она 1 года или она уже перевалила рубеж 14 месяцев, безусловно, это от поставщиков. То есть есть там поставщики, которые готовы уложиться в заявленные ранее 9 месяцев, есть, которые сдвигают еще на полгода. То есть это нельзя говорить про весь рынок производителей подобных систем как о едином организме. Это все-таки разные поставщики. Рынок сегментирован и по принципам нанесения, и по мощности конкретных типов оборудования. То, что касается вопроса, можно ли оснастить весь рынок российскими системами, ну, безусловно, да, в том случае, если такая задача будет стоять. Пока такая задача не стоит, все-таки рынок оборудования — это рынок коммерческий, это открытый рынок. И, безусловно, если производитель принимает решение у себя на своих площадях использовать другой тип оборудования, это хорошо. В том случае, если он укладывается в требуемые сроки. Еще раз подчеркиваю, что у многих производителей это оборудование уже стоит. Но вы наблюдаете интерес производителей к оборудованию, к отечественному производителю оборудования? Ну, как представитель компании-оператора процесса локализации, по счастью, да. Заключены ли уже какие-то договоренности? Не могу сказать, что заключены. Мы в процессе подписания, мы обмениваемся активно коммерческими предложениями. Дело в том, что у нас совпадает тоже 2 процесса. Мы выводим новое оборудование на рынок. И если там, скажем, большие именитые бренды могут сделать некий референс в Европе, то у нас пока референса нету. То есть мы идем на какие-то акции категории пресейл, мы показываем, мы возим, мы встречаемся с каждым производителем, мы готовы делать какие-то коммерческие предложения как группе, как кластеру, как каким-то аффилированным производителям категории головной производитель и площадки контрактной. На сегодняшний день у нас более 20 предложений выставлено. Ну, это выставлено, на котором мы получили обратный фидбэк положительный. Мы продолжаем эту работу. Ну, почему-то я думаю, что первые соглашения мы начнем уже подписывать, может быть, даже на фармтехе. А какие дополнительные сервисы предлагает и развивает Центр развития перспективных технологий? На сегодняшний день мы предлагаем сделать вообще весь процесс заказа, весь процесс локализации визуально видимым для любого участника рынка. У нас работают новостные порталы, у нас можно найти и в новостях Телеграма. Мы снимаем дополнительный видеоконтент для YouTube. Мы есть в ВКонтакте и на Фейсбуке. Дополнительно мы планируем проводить регулярные вебинары по основным вопросам подключения, инсталляции оборудования. Безусловно, мы работаем над дополнительными перечнями методических материалов, которые будут доступны всем участникам рынка. У нас в программе есть отдельно семинары. Я приглашаю всех участников следить за этой программой семинаров. Первые семинары у нас пройдут в рамках выставки «Фармтех». У нас будет наш отдельный стенд стоять и площадка для семинаров. Семинары будут идти по часу, каждый час. 40 минут — это обсуждение, 20 минут — ответ на вопросы. Темы различные, все вокруг выбора оборудования, оптимизации выбора оборудования, различных методов нанесения оборудования. Разные докладчики. Можно будет познакомиться с перечнем семинаров на нашем сайте. И будет прямая запись на семинары по возможности, естественно, мы ограничены в местах, в процессе выставки «Фармтех». Ну вот, кстати, интересно, процесс выбора, значит, идет.
И времени на принятие решения остается все меньше и меньше, потому что еще же достаточно длинный цикл установки, отладки и собственно, эксплуатации этого. И вот, но сейчас, на ноябрь-декабрь 2017 года, компании выбирают. Вот, Дмитрий, могли бы вы сказать, на что стоит обратить внимание при выборе оборудования? Да? Потому что, наверное, не хотелось бы наступать на те же грабли, как и в некоторых случаях закупки медицинского оборудования, когда оборудование было закуплено иностранных международных производителей, а теперь требуются достаточно большие усилия по обслуживанию этого оборудования. Вот кроме цены, на что стоит обратить внимание фармпроизводителям, соответственно, производителям фармацевтических лекарственных средств, логистическим операторам, дистрибьюторам, да и аптечным сетям, потому что по всей цепочке оборудование устанавливается, при выборе между отечественным, зарубежным, при выборе между теми или иными моделями оборудования? Ну, давайте мы поговорим о цене отдельно. Это действительно, вы абсолютно правы, это очень важный, зачастую болезненный вопрос для производителей лекарственных препаратов. Во-первых, для того, чтобы принять решение о применении или по приобретении конкретного типа оборудования, я бы рекомендовал начинать с принципа нанесения контрольно-идентификационного знака. У нас в методических рекомендациях возможно как прямая печать, так и нанесение через дополнительный носитель, через, ну, как фармпроизводитель называет, этикетку. Этикетка может быть как дополнительный инструмент для пломбы контроля вскрытия, как механизм пломбы контроля вскрытия, так и просто отдельный элемент, нанесенный на упаковку. И тот, и другой способ нанесения контрольного знака допускаются и могут конкретному производителю, ну, принести определенные, там, скажем, зачастую конкурентные преимущества, в том числе и по снижению цены. Безусловно, понимать, как бизнес-процесс нанесения этого знака впишется в общую карту бизнес-процессов производителя, надо. И это, наверное, самая начальная точка. Вторая начальная точка, насколько конкретный поставщик будет готов работать с существующей IT-инфраструктурой, насколько программный комплекс управления линией или, там, скажем, линиями будет органично встроен в ERP-систему производителя. Или производитель осознанно идет к тому, что это две разные системы, обмен друг с другом, у которых построен по принципу, ну, мы называем это ручным переносом. После этого можно подходить уже к выбору оборудования. Безусловно, важная скорость. То есть если у нас скорость ниже средней, то высокоскоростное оборудование нам, может быть, не надо. Безусловно, нужно понимать форм-фактор, насколько форм-фактор пачки устраивает конкретного поставщика оборудования, насколько этот форм-фактор не привязывает самого производителя лекарственных препаратов к данному производителю, насколько форм-фактор может быть изменен. После этого нужно принять решение, все-таки функционал агрегации в линию, на выделенном участке, выносится вообще как отдельный бизнес и так далее. Ну и подходить к цене. И, пожалуй, подходить к цене. Геометрия помещений, вот, пожалуй, не упомянул сразу, но надо поговорить, потому что, ну, будем откровенны, у нас не все предприятия фармацевтического бизнеса построены с нуля. У нас очень много предприятий, которые живут в размерах помещений, что называется, того, что досталось. Исторически сложившись. Здесь есть плюс и минус. Во-первых, конечно, если это предприятие среднего объема, средней скорости, то можно как угодно линию сгибать без каких-то рисков. И вот мы сейчас обсуждаем со вторым производителем, с второй производственной площадкой оборудования в Калуге тоже возможность добавления к оборудованию некого гибкого конструктора по изменению геометрии линий. Мы только процесс начинаем, сейчас мы даже его не анонсируем, я так приоткрываю завесу. В этом случае можно будет линию сгибать как угодно и встраивать. Второй момент, который мы тоже готовы анонсировать рынку, это не готовая машина, не готовая система, а это некий, мы называем это ОМ-комплекс, это комплекс нанесения и считывания, который может быть встроен в существующую линию фактически на уровне отверточного монтажа, который позволяет без изменения линии вообще решить задачу маркировки. Ну, мы же понимаем, задача маркировки — это просто нанести, считать и уверенно передать. То есть нет ничего больше.
А вот это оборудование, оно, ну, как бы one-off, то есть его установил и забыл, или время от времени требуется сервисное обслуживание, переналадка, калибровка и так далее? И чьими силами это может быть выполнено? На сегодняшний день госкорпорация Ростех принимает решение, в процессе принятия решения создания федеральной системы поддержки, технический сервис. Важный вопрос, выбирая, нужно посмотреть, у кого какой сервис есть. Я достаточно оптимистично отношусь к этому проекту, потому что, с одной стороны, это глобальная востребованность рынка. Ну, хороших сервисов у нас в Российской Федерации не очень много, скажем так. Это не касается только фарма-рынка. Если такая система будет создана, я думаю, что она будет создана, то она, конечно, позволит получать и оперативнее поддержку, и какие-то дополнительные моменты финансового типа будут решены. В том числе, скорее всего, будет принято решение о каких-то локальных складах запчастей. То есть не нужно будет заказывать, ждать приезда специалиста и так далее. Но мы все прекрасно понимаем, что рынок фармацевтики живет опять-таки из скорости производства конечного продукта. Так что я думаю, что это тоже большой плюс для компаний, которые будут выбирать наше оборудование. Вообще линейка достаточно широкая. У нас 8 различных моделей, из них 2 ОЭМ, и 6 это вот закрывает сериализацию и агрегацию практически по полному спектру. И все-таки вот небольшое добавление о цене. Бизнес любит цифры. Насколько российское оборудование позволит сэкономить бюджет? Из тех экономических выкладок, что у нас есть, мы считаем, что отечественное оборудование будет дешевле примерно на 30%. Безусловно, опять-таки, любой производитель, он понимает, что зачастую, и это больше половины случаев, оборудование необходимо конфигурировать для производственной линии. Как только мы его конфигурируем, мы получаем стоимость конфигурации как отдельных работ. Это техническое задание, это ТЗ. ТЗ остается у заказчика, естественно. Заказчик имеет право, так сказать, распоряжаться как угодно. Это маршруты движения самой пачки и так далее. Но на данном этапе, ну, я считаю, что вот такой подход тоже позволяет определенную гибкость перенести. Дополнительно, что касается цены, сейчас идут разработки о создании некоторых финансовых продуктов категории лизинга с поддержкой банковских структур, для того, чтобы было возможно облегчить предприятиям приобретение данной техники. Но у нас же не только маленькие предприятия есть, которым трудно изначально полагать. У нас есть предприятия большие, но которые прошли сейчас фазу активной реновации. То есть у них все хорошо, они абсолютно достаточные и хорошо себя чувствующие предприятия, но вот в прошлом году или в позапрошлом году вложения были большие. То есть, наверное, нет смысла загонять их дополнительно в какие-то финансовые траты, когда можно положить дополнительный лизинг. Будет ли это уникально, будет ли это всем предложено, не знаю пока. Но думаю, что вот общая тенденция такова в проекте, что проект должен позволить максимально комфортно всем подключиться. Ну и, как мы знаем, Минпромторг тоже рассматривает вопросы каких-то финансовых, ну не продуктов, а финансового облегчения приобретения данного типа инструментов. Да, еще одна тема, которая сейчас активно обсуждается на рынке, связана с тем, что с 1 ноября методическую поддержку проекту по маркировке осуществляет Центр развития перспективных технологий. Однако ранее развитием этого проекта занималась компания Центр Информ. С чем связана эта замена? Есть ли здесь замена? Замена, безусловно, есть. Есть АО «Центр Информ», компания, которая начинала данный проект и как разработчик ряда систем, информационной системы МДЛП, и как такой методический игрок на рынке. Вы знаете, что сотрудники компании «Центр Информ» входили в рабочую группу Росздравнадзора. В общем-то, подводя итоги, могу сказать, что компания глубоко погрузилась в вопросы методики, и были и вебинары, участие в вебинарах, была оказана поддержка. Мы считали, что за 5 месяцев текущего года компания обеспечила консалтингом более 6% рынка. То есть это не только разовые встречи, но это какие-то документация, заключения, это письма, это расшифровки, это встречи и так далее. Компания также принимала участие в работе рабочей группы, причем не только рабочей группы, но и подрабочих групп,
касательно работы с ритейлом, с аптеками и так далее. Смена произошла, наверное, по причине того, что этап активного подключения 2018 года требует от любой компании дополнительной большей гибкости. Конечно, акционерное общество с государственным капиталом такой гибкость позволить себе не может. И операторство в вопросе производства, локализации оборудования, конечно, акционерному обществу просто тяжело будет. Но вот ООО «ЦРПТ», Центр развития перспективных технологий, конечно, я считаю, что это хорошая замена. Оно по-прежнему готово, как и Центр Информа, и оказывать существующий уровень поддержки, в том числе методический, и наращивать его. И, безусловно, вот симбиоз того, что есть, того, что было, тех традиций, метод поддержки, которые уже устоялись на рынке, и плюс работа с оборудованием, плюс дополнительный консалтинг или дополнительные работы по инсталляции данного оборудования, вот именно позволят проекту случиться наилучшим образом. Вот, Дмитрий, давайте, может быть, немножко поговорим об организации всего процесса и его этапности. Ведь как развивалась ситуация? Сначала был цикл эскалации или эскалирования. Мы сначала начали говорить о том, что маркировка будет для семейной зоологии, потом ЖНЛП, потом рецептуры, потом OTC и, соответственно, всех лекарственных средств. Потом наступил этап некого каскадирования, то есть Росздравнадзор сообщил, что будет поэтапное внедрение. Сначала, опять же, тех, которые на государственных торгах, потом рецептура и все лекарственные средства. Вопрос следующий. Как вы думаете, это вот снижает, с одной стороны, риски, да? То есть мы знаем этапы, знаем сроки этих этапов, и производители, соответственно, могут планировать сначала эту линию подключить, потом эту, свой филиал там, здесь. Или наоборот, это повышает только риски, потому что все начинают, немножко картинка размывается, все думают, когда-то там успею, сделаю поэтапно. И многие же, вот с чего мы начали разговор, что многие приступили к пониманию, осмыслению и планированию вопроса, а другие еще нет и ждут окончания пилота, который заканчиваться должен вот в конце этого года. Его результаты, соответственно, будут обнародованы в начале следующего года. И все ждут этого пилота, чтобы посмотреть, что, как у других получилось, не получилось. Стоит ли ждать окончания этого пилота? Особенно учитывая, что уже с первого квартала следующего года, 18-го, первый этап, по сути, внедрения маркировки реально станет реальностью. Вот с вашей точки зрения, что стоит уже сейчас сделать для того, чтобы избежать последующего вот этого незапланированного, бездумного или экстренного финансового, планового и административного, финансовых, плановых или административных расходов, связанных со срочным пожарным внедрением системы? Главный тезис, что, наверное, жизнь без плана, жизнь впустую. Хорошо, что есть план. По плану можно следовать, можно информировать регулятора, что я чуть-чуть не успеваю, но процесс надо начинать. Хорошо, что мы понимаем, что пилотный проект, вот первая фаза пилотного управления проектом, она завершается. Я в целом не вижу причин, почему сейчас уже всему рынку не начать устанавливать оборудование по сериализации. Будет ли хорошо обмениваться один ФАИВ с другим ФАИВом информацией, отдельный вопрос, он не касается производителя. У производителя задача жестко, я бы сказал, ограничена. Надо наносить, считывать и передавать. И ничего больше. И не нужно ждать какого-то нового заключения. То есть, если мы сейчас начинаем, скажем, я как производитель, поиграю за производителя лекарственных препаратов, начинаю инсталлировать, в целом и я попадаю в первый этап инсталляции, у меня есть минимум 4 месяца, почти 5. То есть я точно что-то могу поставить, я точно какой-то процесс могу начать. Говорить о том, что мы подождем, пока результаты будут
там оценены или утверждены. Зачем? То есть задача уровня производителя не изменится. Она, может быть, изменится там, в каких-то нюансах, которые все равно не изменят необходимости выбрать конкретного производителя аппаратно-программного комплекса, получить у него коммерческое предложение, от души поторговаться, выбить наилучшие условия и проинсталлировать его у себя. Поэтому это не та фаза вообще проекта, чтобы сейчас ждать результатов. А результаты понятно. Пионерная группа, вот наши профланговые, те, кто... на самом деле, я вот снимаю шляпу перед руководством всех компаний, которые вошли в пилот. Это революционные изменения. Люди создали рабочие группы, абсолютно нацеленные на результат, которые погружались вместе со всей рабочей группой Росздравнадзора в нюансы, находили время, силы знакомиться с международным опытом, брать какие-то кейсы на внутреннее осмысление, выносили это на публичное обсуждение. И вот этот сам опыт уже достаточен для того, чтобы принять решение о покупке оборудования. Этот опыт уже достаточен для того, чтобы, имея впереди еще 13 месяцев, успеть всем. Спасибо большое, Дмитрий. Я уверен, что многие уже начали процесс, как минимум, обдумывания установки. Хотелось бы, конечно, чтобы этот процесс стал зримым, для нас с вами и для всей системы лекарственного обеспечения. Я бы хотел напомнить, что у нас в гостях у редакционного камина «Фармацевтический вестник» сегодня был Дмитрий Скорчелетти, руководитель проектного офиса Центра развития перспективных технологий, компания, которая входит в контур российских технологий. Спасибо большое, Дмитрий. Спасибо вам, спасибо за время. Я жду всех наших с вами слушателей, зрителей на выставке «Фармтех», наш павильон А362. Там будет полный перечень оборудования, максимальный полный перечень спектра. И по вашему желанию мы разговор там можем продолжить. И с Оксаной Барановой, обозревателем газеты «Фармацевтический вестник», мы надеемся увидеться с вами в ближайшее время. Всего хорошего. До свидания.